тебя все есть. Да, я не жалуюсь. Хочу котлеты ем, хочу кисель пью. Хочу в окно смотрю, хочу на этом, на транзисторе играю. А хочу на кровать валяюсь. А тебе дедушка позволяет? А что мне дедушка? Подумаешь, дедушка! Здесь вот все мое. Стол мой, холодильник мой. Все, что в холодильнике, тоже мое.